Мы согребаем дом. Мы согребаем. Помню имена, лица, номера. Я помню только пин-код, виза, мастер-класс. Походка от бедра, это я иду в магаз. Лучший консультант меня узнает по глазам. Мой взгляд за меня говорит: я потрачу все, а потом сделаю репит. Мой муж за меня разрулит. Вот он такой крутой, на руле мне безлимит. Это сладкая жизнь, как клубника в шоколаде. Люди говорят: ну сколько можно тратить? Нет,